Почему некоторые люди чихают, когда смотрят на яркий свет, это не случайность. Это явление называют солнечным чиханием или фотоспазмом. Оно связано с перепутыванием нервных сигналов в головном мозге. Зрительный нерв рядом с сан тригеминус, который отвечает за чихание. Когда яркий свет резко входит в глаз, мозг может ошибочно отправить команду «чихнуть». Ученые считают, что это наследственное свойство, им обладает до трети людей. Интересно, такой рефлекс может помочь ученым изучать, как мозг обрабатывает смешанные сигналы от разных органов чувств.